Ну вот студия. Общей площадью 33 квадратных метра. Здесь санузел. Санузел небольшой. И здесь сама зона студии. Здесь полностью вид на город. В принципе, откроем. Горы видно. Сейчас туманно так, не так сильно видно. Ну, в принципе. Все на стилобате. Здесь под торговый центр как раз фундамент залит. Часовня небольшая стоит. Вот оно поле, это аэродром. Это ЖК «Седьмой континент» на высоте. Фестивальный микрорайон, пожалуй, один из самых дорогих. Возможно, в ближайшее время они и соединятся, эти два района. Так как аэродром идет речь о переносе. Там Красный партизан вот идет. И вот там у нас чуть дальше юбилейный микрорайон и набережная. С левой стороны за этим домом сразу не видно, буквально сразу здесь рядом немецкая деревня. Это район Энка. Ближнезападный обход, там тоже массивно сейчас застраивается все. Ну, в общем, перед домом ничего не будет. Снизу максимум 2-3 этажа коммерции, которые ничего не будут закрывать. Здесь стоит этот бедолага самолет, который будет в скором времени стоять в сквере между первой и второй очередью. Вот в целом такая студия. Лоджия почти 5 квадратных метров, стенка не несущая. Ее с вероятностью 99% убирать. И здесь все раззонировать. В принципе, компактную однокомнатную квартиру можно сделать при желании.